Раньше их было не больше, и яйца не чаще, и небо было более голубое, ну и цены были лишь, да? Неправда. Нынешнее поколение, оно гораздо умнее, а самое главное, что у них гораздо более сочлен. А теперь привожу пример, почему. Нынешнее поколение молодое просто мыслит совсем не так. Итак, представьте себе, 7 класс, средняя школа. Who won? Easy. Besides. ребенок нового русского он приходит в класс и с такой делом подходит учитель для как а наши дела и тут новое ну все нормально Он зависает. А невозможно было даже предвидеть. Он поворачивается и значит, вот этим охоном ненормально. Слушайте, я что не пойму. С утра вторника до вечера четверга утра она ползла. Она что, за это время ни разу не спала, папа? еще вы там никто не с кем, ну, по крайней мере, так не полагается. На первом, втором курсе еще живете все по отдельности, то есть вот эти вот шутки про то, а, когда жена, где мои носки? Я, значит, троишься 10 минут в этом самом, она приходит, так вот же они! Ну, и достает их там, где ты, ну, где-то там под кроватью, вот, тащил один в один, ну, а другой другой. Она уже успела пробежаться, то есть у нее время идет гораздо быстрее. Я понимаю, чем вот это, вы увидите следующее. Итак, смотрите, вы никогда не задумывались над вопросом, почему на свадьбе, вы себе свадьбу,

стране, честный прапорщик, девочка пятикурсница, да, кто взял деньги, да? Деньги взял. Это ясное дело, что пьяница, почему, говорит, все остальные вымышленные лица. А теперь представьте себе, и вызывает меня старшина, а он, ну, наверное, три меня будет. Я тогда все-таки помню, наверное, как и был. Он вызывает меня, слушай, сыр, иди сюда. Я говорю, ну да, то э, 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 ну, если я поможет, Чем такое все, то лучше ничего.